Бруно тоже как-то все вздыхал, то резко вздрагивал, прижимал уши и начинал тихо рычать, глядя в пустоту. «Бруно, что с тобой?» – спрашивала я, но он только тревожно смотрел в темноту под шкафом. И мы с мужем решили, раз в доме странные шорохи слышны, скорее всего, это мыши. Мы расставили по углам клеевые ловушки.